Майстриня Марія Холодова у нас у гостях. Сьогодні будемо робити чудового новорічного оленя. Ось він такий маленький у червоненькій шапочці. Так, Маша, це також ювелірна робота, він маленький, проте буде ко... кожної ялинку, під кожну ялинку можна поставити, да, так? На стол, на полочку Та красоти будуть украшати ваш дом. Тож зразу почнемо, щоб встигнути його зробити. Так, да, почнемо. Для начала нам нужна основная глина коричневая для, тел, для тела ножек и, и головы. Так, мы ее, ее нужно хорошенько размять. Мы сразу берем много, разминаем, чтобы на все хватило на всего олененка. Вот мы ее размяли, затем делаем такую колбаску. Это будет тельце нашего оленя? Ну да, это как просто для удобства разрезания частей. Вот делаем такую колбаску чтобы она была по возможности ровная. И сейчас определяемся с его размером. Нам нужно отрезать вот примерно столько для головы. Если что, мы потом там еще подрегулируем, сколько нам нужно. Для тела нам нужен самый большой кусочек. И затем для передних копыт. И для задних. Ну, примерно столько, если что, потом еще режем или добавим. Так. Начинаем. Начинаем. На Нянька будет совсем невеличка, про можно его в принципе сделать и больше. Да, можно, причина. да. Только просто расход глины будет ну больше. Починаем тельца. Ну, я начинаю с головы. Голову. Мы вот сделаем голову, а потом уже нам будет виднее, какого размера делать тело. Делаем, разминаем, делаем шарик. Вот так вот скатываем. Потом. Вот такими движениями его немножко делаем внизу тут утолщение, а тут тоньше. Это для того, чтобы нам потом его можно было вот так согнуть, вот так. И делаем носик. Ну да, вот такие щечки вот здесь, а здесь будут глазки у нас. Вот с головой мы определились, теперь мы возьмем кусочек побольше для туловища. Тоже таким же принципом делаем. Шарик скатываем. Потом нам нужно сделать конус вот так, тоже как капельку, даже больше похоже. Затем мы вот так придавливаем, чтобы он у нас мог сидеть. Посадили нашу головнятку, Да, вот так. И теперь можно прикрепить голову. Ну, мы пока можем ее примерить, чтобы она была не сильно большая. Ну, вот, в принципе, вот так подходит. Но пока для удобства мы ее не будем крепить окончательно. Нам нужно будет сделать глазки, носик. Давайте тогда приступим сразу закончим голову, основные ее части. Возьмем черную глину для глазок и сделаем очень сразу же. Ну, да. Я когда найважче сделаю ты будешь ришкой. Так, ну да. А все інше. Робиться по одному принципу і навіть з дитиною можна зробити такого маленького mm -hmm. оленя. Ну, що главне зробити просто мордочку акуратно, щоб все було рівномірно. був красивий взгляд у нього. До речі, глина дуже легка, тому можна зробити навіть ну, якусь стрічечку і повісити на ялинку. Так, да, можна зробити і Сніжинку, і Діда Мороза, і все, що угодно. Так. От ми розкатали, тепер нам потрібно два маленьких кусочка так первый мы отрезаем он так, берем два малесеньких шматочка будут очень атовы да потом мы их скатываем в шарики подготавливаем головное чтобы они были однаковые да главное чтобы они были однакові, потом просто вот так вот прикладываем и вдавливаем Ну, сильно можно не втавливать глина, как бы она и так держится. Ну, примерно вот так, чтобы было как-то. Затем мы берем зубочистку и делаем ему такие как морщинки. Возле глаз можно сделать вот такие реснички, вот так вот три раза. Вот так. А здесь таких две, как морщиночки. Выглядав, да, чтобы он выглядел как настоящий. Да, чтобы был более естественный. Теперь можем сделать носик. Носик будет у нас розовый. Да, розовенький. Берем маленький кусочек, также самый делаем шарик. Затем овальчик. Немножко равняем. И вот сюда, к голове. Вот так равномерно. Вот, вот так придавливаем чтобы вот так вот у нас получилось. Затем мы делаем ему ротик, это у нас просто будет такое отверстие, как, он, как будто он удивленный. Вот так можно зубочисткой вот так чуть-чуть пошатать, чтобы он был больше. Вот. вот такая голова у нас получилась. Теперь туловище у нас в принципе тоже готово. Приступаем к копытцам. Чудовые лапки у нас будут. Да. Вообще так... будет и шапочка, и... Да, но ну это уже в конце, мы его украшаем. Главное нам сделать само туловище, все остальные основные элементы. А уже украшение это как бы по вы можете и сами что-то придумать, можно без шарфика. И как угодно. Проте мы можем и утеплить, и будь-якого кольору сделать шапочку, да, да. Это уже по выбору. Робимо две передние лапки и две задние, скажем вот Да. Вот так же вот тут притавливаем, чтобы здесь была ровная поверхность. Пока отложим их в сторону. Если что, мы их еще можно будет их укоротить, потому что они получились большеватые у меня. Ничего страшного, можно их подрезать. Да? да, можно обрезать. Это не страшно. Также делаем шарик. І Затем робимо ще да, дві лапки. капельку так. Можна в руках, от як я, можна поверхність от так розкатати, так буде на жирів. Ось одна лапка поки готова. Взагалі до нового року можна придумати безліч усього. Конечно. Дуже багато ідей сьогодні, Маша, ви до нас принесли тут. І рукавички, і навіть символи наступного року, і да, річки. Є. Так, тож. Аби було бажання і натхнення можна експериментувати і робити. Так, вот со второй ножкой мы пока закончили. Теперь вот так тоже придавливаем, чтобы здесь было ровненько. Так, вот, зараз наші глядачі бачили до речі, овечі, вот таких так. новорічних. Їх... Це магніти, так ваш? Да, це магніти. Тепер ми беремо чорну глину, нам нужно сделать само копыта. Тоже разминаем. Делаем вот такую, так раскатываем колбаску, чтобы потом одинаково разрезать. не небы то э, наш Олень взутый, просто в черевичке, в черненьке. Mm -hmm. Да. Так вот раскатали. Теперь отрезаем 4 кусочка. Вот первый убираем. Два более маленьких на передней лапкой и да. два побольше на задней. Да. Теперь мы их не разминаем, ничего не делаем. Так же самое. Приклеиваем сразу же до лапки. Да. Вот так и прикладываем. Затем, чтобы было похоже на копытца, делаем вот здесь вот зубочисткой такой разрезику, вот так. Вот так. И также повторяем с остальными лапками. Так выходит у нас няшка нашего коскового новоричного оленя. Це варіант як подарунку, так і просто прикраси до новорічного ну, це можна і дітям, і якщо на стол украшають там міні-йовочкою, або подсвечником, можна вот так поставити ще й олененка. І також до нього зліпити ще Діда Мороза і Снігуроньку. Да, і Сніговичка можна. І все за такою ж технологією. Ну, в принципі, да. так. Так. Вот у нас готово. Теперь мы прикладываем передние лапки. Скорее всего, нам их придется подрезать. Складаем теперь нашего оленя до купы. Чуть-чуть они длинные. длинные, немножко мы их вот здесь подрежем, а потом просто раскатаем. Вот так, чтобы не видно было срезов, ну вот так вот. Нічого страшного їх можна різати. Да. Поки вона мягкая, з ним можна делать все що угодно. Вот так, придавили. Потім будемо випікати. Угу. Так, вот, так ми приміряли все вийшло і можна їх вже приліпити. Ну, Ось вот так, так. Да. Тепер ми задній. Он же у нас сидить, поэтому задний. вот так ми його, сбоку просто приклеїмо. Вот как то так. Вже наш олень сидить, але ще без голови. Да, сейчас мы ему и голову. Чи потрібно зробити шапочку спочатку на голову, а потім приліплювати до тільця, чи це не важливо? Ну, удобнее це все делать вже в конце. Здесь можно для того, чтобы он лучше держался, вставить или зубочистку, или булавочку и вот так вот одеть сверху голову. Тогда у него будет, он будет прочнее. Или вот тут еще приклеить голову. Ось, так. Ось така порада дуже корисна, щоб наша іграшка точно не розвалилася. Бо. А до речі, коли ми її запечемо, чи може вона розвалитися, чи вже тоді буде все добре? Ну, якщо хорошо все продумати, там, якщо, там, торчащі елементи подклеить, або вот я рога, робила, я вот здесь от, брала булавку, протикала голову насквозь, і тут торчало два кусочки. На них я вже нанизувала, самі рога, для того щоб вони не відпали. Потому что а они так. маленькая площадь прикрепления и они торчат. А Это из уже... конструкции. Да. А когда мы будем запекать с металловым элементом, ничего не станет? Нет, с ними абсолютно ничего не случается, поэтому можно не бояться. Сейчас мы делаем хвостик, делаем маленький шарик, потом вот так вот капельку. Чуть-чуть вот так вот загибаем его. И вот как-то. И сзаду. Приклеиваем. Ну, да. Как-то так. Вот он на пачоку. Вот, вот так будет у нас выглядеть. Потом нам нужно сделать еще шушки ему. Также берем нашу коричневую глину. У нас уже остался маленький кусочек, но нам его хватит Бабушка вполне. Болушка малесенький будет. Да. Раскатываем. Можно вот здесь края обрезать с двух сторон. Чтобы тепер... наши ушка были рівненькі. Да, теперь равным два ровных кусочка вот так разрезаем, тоже делаем шарики, потом вот так капельку и ее раздавливаем. Вот получается у нас уже почти готовое ушко. Одне ушко та інше. Головне, чтобы они были однакові між собою. Так. Также вот таким же принципом. Вот. Теперь мы делаем серединку для, серединку для нашего ушка. Берем более светлую бежевую глину. И по такому же принципу... Да, так -то же самое, только все меньше, чтобы она была, чтобы это у нас все-таки была серединка. Снова вот такую компаску робим, видрезаем кинти и выделяем от башпачки. Тоже шарики, капелька и раздавливаем. Вот так. Потом мы берем наше основное ушко и вот так прикладываем вот сюда. И можно более сильнее оно еще разойдется. Вот так. И приклеилась. приклеилась. Одно ушко есть, теперь другое Да, Сейчас так тоже раздавливаем. І все, що нам залишиться зробити, це одягти нашого оленя та зробити йому ріжки. Так, да. зараз ми тепер прикріпимо йому ушки. Ушка ми кріпимо трошечки нижче, ніж очка, так? Або ну, десь на рівні. Ти, да, на рівні. Зараз я зроблю і покажу. як то так, щоб у нас було ще місце для Рыжок, и, шапочки. Да, и шапочки. Главное, что прока вместились, а шапку мы уже потом как-нибудь как дооденем. доденем. Вот. Теперь так и убираем всю взялась. лишнюю глину, чтобы она нам не мешала на нашей поверхности. Ну, у нас остается 5 хвилин, тоже решка с стыгнем и сделать Ну, если что, я еще расскажу, как шапочку делать. Там это уже не сложно. Берем бежевую глину. Розкатувати. Головне зробити ріжки, бо наші глядачі, я гадаю, пам'ятають, як робити шапочку, коли ми робили пінгвіна минулого разу. Ось такі будуть ріжки. Ми розкатуємо. А чи будемо металевий каркас робити? Зараз ні. Ну, я вже розказала, як це зробити. Можна вже це і самім теж зробити. Вот раскатали, теперь где-то вот такой длинный будут рога. Вырезаем шматочки. Делаем тут закругленный кончик, чтобы не было видно, что он у нас отрезанный. Теперь раскатываем дальше нашу колбаску и отрезаем 4 кусочка для того, чтобы сделать уже рога похожими. Делаем шарик, потом овальчик и вот так вот крепим. Вот так. И вот так. Ну, взаглебеглядай, вот так. така, объясняна... как такая весняна. Как веточка да? О, с маленькими листочками. Гилочка. Ну, маленького так как у нас олененок оленя. маленький, поэтому ему этого вполне достаточно. Так. Теперь вот сделали. Теперь берем просто его так вот в данном случае вот так крепим. А можно на металевый каркас, в принципе все разумело, как это сделать, но очень жаль, что в голову получается. потрібно будет что-то <laughs> металловое ему обстромить. Да, но ну, если это сделать аккуратно, то это никому видно и не будет. Теперь мы переходим к шапочке, пока у нас еще есть время. Делаем шарик, так это даже большой будет. Це багато, так? Вот так? Отож, Маша, поки ви робите шапочку, ще дуже хочете порозглядати прикраси, які ви принесли до нас. Овечок ми вже побачили. Побачили квіточки. Ось такі є ще брилки на новорічну тему. Вони також з полімерної глини. Так? І виглядають не наче в'язані. До речі, такі ж є і сережки. Так, точно такі. на будь-який смак. Так, вот шапочка наша уже готова. Мы делаем конус, потом здесь вот чуть-чуть сделаем углубление для головы. И вот здесь загибаем. Потом мы уже сделаем бубончик. Ну, вот так вот мы ее одеваем. Чуть-чуть придавливаем, приглаживаем, чтобы ровненько было. А потом делаем уже из белой глины такой мех на шапочке. И тем самым мы закрываем вот тут вот стык, чтобы не видно было как она у нас одета и сделана. И где крепятся наши решки, не будет видно, так? Да. Перед белой глиной обязательно нужно вытереть пальцы, потому что красная накрасит. И потом у нас будет белая с оттенком красного. Не совсем красиво получится. А если кто-то хочет, можно смешать, в принципе, эти два цвета. Да, глина такие. очень Разве... хорошо смешивается. Ну так как у нас новогодняя шапочка по стандартному с белым мехом, поэтому лучше ничего не смешивать. Mm -hmm. На дощиці або у руках нашу глину. У меня просто пальцем укритті салфетки, она не катается. Останні вже елементи доклеюємо. І ось так дуже швидко, за 20 хвилин можна зробити такого чудового новорічного оленя. який буде радувати не лише того, хто його зробив, але й всю родину. Ось так ми розкатали, затем беремо, ну, може, у мене чуть толсто вийшло. Так. Я гадаю, дуже добре виходить. Да, ось так беремо, потім здесь лишнє обрізаємо. Ось так виходить, такий мех. То вот есть такая гарнюня да. у нас вышла. Потом берем маленький шарик и делаем уже, делаем бубончик уже. Так, чтоб чтобы шапочка, да, была, чтоб шапочка была. шапочка была готова. Вот так сюда на кончик вот так прикрепляем. Вот так. Все, залишилось нам сделать шарфик. Да, шарфик это очень просто это делается. Просто, да. Берем красную глину, раскатываем ее. Так, дуже дякую Маша, за майстер-клас. Шарфік вже дороблять наші майстрині самі. І дуже дякую вам, що ви були сьогодні з нами. Робіть ось таких чудових оленів, даруйте один одному на новий рік, і вони обов'язково виконають ваші бажання. Тож, мрійте, ми сьогодні закінчуємо наш майстер-клас. Прямо зараз для вас сюжет. До побачення! Зустрінемося наступного разу.